Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Дениса, и вы спросите, почему я такая радостная, потому что наконец-то вышло обновление, там, где мы можем одевать наших пэтиков, и чуть-чуть изменился дизайн, так сказать, кнопочки Fly Right, и смотрите, тут даже появилось, что типа пэт одет, боже, это просто чудесно. Давайте попробуем одеть нашего крокодильчика, мне будет очень интересно. Боже, какой он милый! И смотрите, тут появились новые кнопки, мы можем становиться взрослой и маленькой по-другому. В общем, давайте попытаемся одеть нашего крокодильчика так покрасивее. Я одену на него вот эту вот коронку. Коронку, всегда у тебя коронка. Бантик, вау, прям джентльмен чисто. И да, ребят, там еще появился магазин. Сейчас мы к нему телепортнемся, и там есть крылья за 2К. Я сейчас попытаюсь продать моих 2 домика, и получается заработаю 500. И да, вот этот магазинчик, ребята. Смотрите, сейчас я вам покажу. Значит, идем сюда. И вот, мы сейчас можем посмотреть все, что у нас есть в магазине. Ультра редкие — это крылья демона. Я бы хотела очень их. Дальше у нас шляпа пирата. Очки, обычная шляпа. Вот эта штучка за 250 робоксов. И вообще, вот вы можете видеть все. И да, ребят, я чуть-чуть расстроена, потому что чуть-чуть достаточно мало, так сказать, этих, этой одежды. И я бы хотела, чтобы ее было больше. И, ребята, я только что видела, что цыпленок приносил этот ключ. И да, смотрите, теперь этот ключик мы приносим. Боже, обновление просто чудесное. И да, новые вещи будут через 2 дня. Ну, вообще 3, но часик уже 1 пошел. И да, ребята, это так мило, господи. Я предлагаю пока что ничего здесь не покупать и накопить на вот эти вот крылья. Мне очень их хочется. Я сейчас буду продавать мои дома. Ребят, а если вам понравилось обновление и вы хотите еще об этом, чтобы я снимала видео, поставьте лайк и не забудьте написать об этом в комментариях. И всем удачи, всем пока!